І Артем Сергій, Курила Дмитро Олександр, Пісун Артем Миколаїв. Пісачівська селищна рада. Чорнобай Олег Олександр. Копакирівська селищна рада, Павленка. Шановні депутати, шановні присутні, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про... Другого питання порядку денного про обрання голови районної ради. Нет, вы стоит в на выдовскую Нет, не стою ее У меня есть квартира, в которой я проживаю. Мы готовы поддержать кандидатуру от политической силы, от солидарности от блока Петра Порошенко, которая, в принципе, от демократических сил заняла. Этих выборах, при условии, если этот э, кандидат не будет членом партии регионов или фракции э, партии регионов и не был замешан коррупционным скандалом в своей деятельности. Соответственно, так как у нас сегодня получается, оба э, представителя, которые нам предложили для голосования на голову Рады, являются членами бывшими членами партии регионов, фракция самопомощи принимать участие в голосовании не может. И не будет. Конечно, господин Литвин прекрасно ответил о том, что он в случае его избрания снимет вопрос о корпоративности власти. Но мне кажется, что этот вопрос вообще не нужно поднимать, так как принцип коллегиальности никто не отменял и поскольку... Вы являетесь представителем одной политической силы за главой администрации. Конечно же, все мы прекрасно понимаем, основываясь на опыте различных советов Харьковской области, в том, что такая проблема существует. Партия регионов, как и любая другая партия, это те люди, которые в ней находятся. И в этом зале находится громадное количество людей, которые стояли у истоков создания столь часто теперь упоминаемой партии региона. руєрід під рахунку голосів депутатів з виборів голови Харківської районної ради лічинна е кокоммісія встановила перше. Всьогодні депутатів районної ради 42 чоловіки. кількість невикористанихбі біолетіви, а теман на виборчи білетні 38. взяли в участь у голосування 38, недісних білетні 0. За кандидата на посаду голови Харківської районної ради Третьяка Михайла Володимировича подано 14 голосів депутатів. За кандидата на посаду голови Харківської районної ради Литвиненка Максима Владиславовича Подина, 24 голосів депутатів. Я дуже вдячний вам за такий вибір. Я відчуваю всю ту відповідальність. Яка зараз укладемо лізу, як на голову Харківської районної ради. Голосів депутатів з ліборів заступника голови Харківської районної ради. на комісія встановила. Всього депутатів 42. Кількість невикористаних вилетів 4. Отримали бюлетні 38. Взяли участь у голосуванні 38. Недісню виявився один. За 28 депутатів, тобто більшості депутатів від складу районної ради Казаков Олег Євгенійович, обраний на посаду законного. Основним вопросом сьогодні на голосовании в Райсовете було избрання главы районного совета. Фракція самопомощи прийняла в этом принципі. принципиальную позицию, которая заключалась в следующем. Мы готовы поддержать кандидата от фракции «Солидарность» Блока Петра Порошенко при условии, если это будет человек, который не был ни в партии регионов, ни во фракции регионов, ни при этом не был замечен раньше в никаких коррупционных скандалах. к сожалению, представитель от блока Петра Порошенко это... В прошлом был член партии региона, поэтому сегодня не было ни одного кандидата, который бы устраивал бы нас в этом плане. Соответственно, мы приняли решение не участвовать в голосовании за голову районного совета. То же самое касается и заступников.